что она орет? Свинина Ну, пускай орет. Ну, свинину не нравится, не ешь. Я съем. Ты что сказал, эй? Они скоро и нам свинину запретят есть. А ты вообще будешь в паранже ходить. Я тебе говорю, сюда смотри. Ну ошиблась девочка, что теперь в шариатский суд, что ли? Сюда иди. На ты сюда самый. Иди сюда. Что ты сказал? Куда ты лезешь? Сейчас, подожди там. Сейчас, иди сюда. Да подожди ты. Иди сюда. Вот да подожди. Что ты сюда? Что ты бежишь? Что там сказал? Куда мне уезжать? Да подожди ты. Я у себя дома. Может, ты уедешь, а? Из России, понял? Да там Аллах, а здесь другой. Какой бог, урод? Ты иди туда. Иди сюда. Куда пошел? Чехи! Ну что, куда пошел-то, а? Есть у тебя?